друзья, почему я против дипрочных потолков в санузлах и вообще против какой-либо дополнительной мебели и дополнительных вообще историй. Смотрите, ну, во-первых, потолок здесь не дипрочный, это что-то типа тонкой фанерки. Здесь уже видно, что у нас все это обвалилось. Там, видимо, сверху, так же, как здесь трап, это все протекло, затопило. Далее, здесь посмотрите, что произошло с МДФ мебелью. Просто ей пришел конец. Все в себя впитало, все развалилось. Там все так же рассохлось. Здесь у нас также наличники от двери, все, им уже хана полностью, они все вздулись и так далее. Поэтому продумывайте все эти моменты и, пожалуйста, да, МДФ в санузлах это красиво, но посмотрите, к чему это приводит. Поэтому используйте это в минимальных количествах, либо чтобы это было все лаконично, и потом не пришлось все это дело ремонтировать и переделывать.